Сейчас я вам прочитаю стихотворение, которое наверняка вы все знаете. С этим стихотворением у меня ассоциируется детство, потому что читать я не любил. Читала бабушка или мама. И вот как-то мне из всего того, что они читали, запомнилось в том числе вот это вот произведение. Люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром, как бы резвясь и играя, грохочет в небе голубом, гремят раскаты молодые, вот дождик брызнул, пыль летит, повисли перлы дождевые, и солнце нити золотит. С горы бежит поток проворный, в лесу не молкнет птичий гам, и гам лесной, и шумно горный, все вторит весело громам. Ты скажешь, ветреная геба, кормясь весова орла, громокипящий кубок с неба, смеясь на землю пролила.